И здравствуйте, подписчики моего канала, с вами я, Юна, и сегодня Я расскажу вам про мой отель, который вы видели там, начинающую структуру э, дома, когда вот мы начали видео. Я уже там начал строить. Э, начал я уже строить, так там, там, постраиваю, можно сказать. Хорошо, Ну это? Вот я пока. Да, это пожарная часть. Нет. Нет. Ладно, я сейчас не тудом. Ну, я покажу. А, ну, он. Вот. Столк. Вот он. Мой! Моя! Отель состоит из четырех этажей. Сейчас покажу. Так. Сейчас нужно уже а -а -а, подождите, пожалуйста. Я все выкину с тобой инвентаря. Что, что я вас защищаюсь И это мой первый этаж, это так-то стрессная, Это такой, можно сказать, картинок. А это уже можно как сказать, соло стол регистрации это вот как вы это видите это наш персонал это вот там вот он можно так то ручка это, это там запасная книжка кто приходит пишите свою фамилию так это был первый это такой приемный второй этаж это у нас столовая ну, можно так сказать романтический ужин и такая сценка, что выступили... Выступ... Ну, меня понимаете. Что выходили там, и распевали песни, караоке. Третий этаж, это у меня, я так-то построил, это у нас, что это у нас, это можно сказать как магазин, первый магазин, который я построил, это у нас магазин, все те так вот, я вот, построил, второй магазин, это у нас магазин с алкогольными напитками или простыми напитками. Первое это пиво, второе это водка, это вот это мохито зеленый и вино такое виноградное, ну ласловое вино. вода, ну вода с нет, как не там написал с вода с кока-кола, ну не, не, было такого черного света, это фреш бар это вообще фан и переходим к, к иному магазину под названием продуктовый Чё? это такой там говорят можно мне пожалуйста то или это не так то берут но я там простые сундуки просто так взял, большой сундук это такая можно как сказать еда, еда... а там, ну, там... Ну, короче. Четвертый этаж это у нас уже считать можно как... Так что... Как костинный номер. Да, как костюм номер. И вот, захожу в четвертый практически. Там все они одинаковые, так же. этих там этот большой сундук это как туалет и ванная сделал я не так уж по-другому я вот снежок фронтончики залагал потому что у меня скачивается вот ну вы поняли также во всех это ну это уже можно как сказать заключительный этаж а там мы видели, что там такой соборщик был наверху, и это у меня я видел Орел и Решка, там была, там были... они были в Лас-Вегасе, и... и там были всякие такие операционные, у меня такая... мини-американские корочки, это тир, как там можно сказать, и их выкладывается хороший вид на, на город. Ну, сам я тоже могу прокатиться, но ну, ну, этого я противопокурс не буду, возьму свою. Оно очень быстро ну, и раскачивается медленно так. Я вот. она тормозит, и я ничего так не делал. Просто там активированные рельсы и так. Вот. научился как-то ходить. Так-то у меня такой небольшой отель там. Ну вы как видели, это практически ну, такое большое творение, там строю я пожарную часть. Ну, как вы поняли, оно такое маленькое, откровенное. Это что? что Теперь не туда нажимаю Так, я у меня сейчас... На опять не зарегистрированной лицензии я, я пока что не буду снимать видео но одно я снял потому что такие видео очень маленькие рассказывать это не надо угу. кому понравился этот это видео ставьте лайки так Ставьте лайки, подписывайтесь, комментируйте внизу под видео. так что всем спасибо, что что меня смотрите. На да, значит подписчика. всем удачи и всем бай-бай.